Общая ситуация в Гагарском районе не такая острая, как, например, в Сухуме. За весь период распространения коронавирусной инфекции здесь выявлено 176 заболевших. Получают необходимую помощь посредством горячей линии 85 человек, легко переносящих заболевания. В инфекционном отделении районной больницы находится 12 пациентов. Поступает информация о том, что количество заболевающих оно весьма приличное. Как бы это прискорбно ни звучало, но и администрация, в свою очередь, открыла также горячую линию. У нас есть специалисты, которые непосредственно занимаются этим направлением. То есть по поступившей информации они обзванивают все семьи, в которых возникла, так скажем, подтвердилась ковидная ситуация или есть подозрение на это. Со всеми ведется индивидуальное личное общение, где в течение общения выявляются моменты, чем могли бы мы стать рядом, чем могли бы мы помочь. Такие вопросы, как приобретение медикаментов, продуктов питания или также посещение Гагарской ЦРБ на то, чтобы сдать там определенные анализы. Вот. В этом плане оказывается содействие. На сегодняшний день в детском отделении Гагарской центральной районной больницы ведутся подготовительные работы по организации стационара для ковид-больных. Здесь будет подготовлено от 40 до 50 коек. Из них 2 комнаты выделяются под дневной стационар. Пришел приказ Минздрава о том, чтобы на базе инфекционного стационара открыть 20 коек, развернуть 20 коек для ковид-положительных больных. Но посмотрев работу и как бы оценивая наперед, сколько может быть понадобится нам коек, с главой администрации было проведено совещание, на котором было принято решение, что мы будем открывать ковид-отделение, предполагаем открыть на 40 коек, а инфекционный стационар будем использовать как фильтр, то есть те больные, которым нужна госпитализация на данный момент, но они еще не подтверждены, они будут находиться у нас в инфекционном отделении в боксах. Ну, там не совсем боксы, но можно использовать это под боксированные палаты. Затем после подтверждения, там они, естественно, уже начато будет лечение. После подтверждения диагноза мы их поднимаем в отделение, в ковид-отделение, где будут находиться только положительные больные. В этом же отделении мы планируем открыть несколько палат. Это сейчас сложно сказать, но примерно 15 коек под дневной стационар для тех, кто может дома находиться, но есть вирусная нагрузка в первые периоды, то есть необходимы внутривенное лечение, внутривенные капельницы, тогда мы их будем приглашать в определенные дни, в определенное время, коридор под них сделаем, для того, чтобы они имели возможность прийти, прокапаться и вернуться домой. На данный момент больница обеспечена всеми необходимыми медикаментами. Работает КТ на платной основе. Однако администрация района взяла на себя определенные квоты. То есть это около 30 квот, которые бесплатно будут делаться для любого, кто пришел и не имеет возможности ее оплатить. Также администрация взяла на себя еще отдельно оплату около 30-40 человек. Эта администрация будет оплачивать их услуги, то есть услуги, которые предоставляет наша больница. А все остальное, сам аппарат он на коммерческой основе был здесь поставлен. Сейчас стоит вопрос о приобретении данного аппарата. Вот у нас лаборатория биохимическая, которая есть, она также была частная. Сейчас стоит вопрос, мы ее уже приобретаем, будем ее делать также бесплатно для наших людей, то есть силами администрации будем решать этот вопрос. Диана Кангелиди, студентка 4-го курса Гагарского медицинского училища. Она оказалась в числе студентов училища, которые приехали в качестве волонтеров в больницу как раз во время съемок. Я пришла в больницу проходить здесь практику с тяжелобольными людьми, коронавирусной инфекцией, потому что я хочу помогать своей стране в столь тяжелый период, когда нам не хватает рук медицинских сотрудников. Мы направились в центр города, чтобы узнать, соблюдаются ли меры предосторожности. Прохожие в большинстве своем маски не надевают и даже не хотят об этом говорить. Общественный транспорт в Гагре есть, но в очень небольших количествах. Во время наших съемок мы увидели лишь 2 автобуса, да и то без пассажиров. По словам водителей, общественный транспорт задействован в основном в вечернее время. Маску носим в обязательном порядке. Предписания стараемся соблюдать все, что возможно. Все, что в наших силах, мы стараемся выполнять. А пассажиры соблюдают социальную дистанцию внутри автобуса? Сейчас уже стало это возможным. До сих пор было просто невозможно. Особенно в школьный период. Много школьников, и невозможно было провести школьников, соблюдая социальную дистанцию. Но сейчас, так как школы нету, все нормально. Мы решили заглянуть в кафе и магазины города Гагра, чтобы узнать, как соблюдаются все санитарные нормы. Первый объект, который мы посетили – супермаркет «Ассорти».
На двери у входа в магазин расклеены памятки, призывающие граждан с ответственностью и пониманием относиться к необходимым требованиям. Люди реагируют по-разному. Одни в масках и соблюдают дистанцию, другие продолжают игнорировать санитарные предписания. Стараемся по возможности, да, чтобы избежать всего того, что передается. Стараемся, конечно, ограничить себя и в масках ходим. Я считаю, что необходимо, чтобы других не заразить и не заразиться самой, не дай бог. А вы соблюдаете социальную дистанцию? Ну, не всегда, конечно, но стараюсь Пользуетесь антисептиками? постоянно. Правда, и среди продавцов есть те, кто пренебрегает введенными правилами, обслуживая покупателей без средств самозащиты. Мы обрабатываем кассы, каждые полчаса обрабатываем спиртом, сидим в перчатках, в масках. Все меры предосторожности мы соблюдаем, выполняем. А вот когда мы зашли, вы были без перчаток, то есть Я просто на тот момент сняла их. Далее мы направились в ресторан «Мельница». Здесь во время наших съемок посетителей не было, поэтому говорить о том, насколько соблюдаются предписанные меры, нам сложно. На другом объекте общественного питания «Пацхи Кавказская кухня» соблюдаются все правила. Обслуживающий персонал в масках и перчатках, постоянно проводится дезинфекция наружных поверхностей. В ресторане «Фьюжн» такая же ситуация. Обслуживающий персонал с ответственностью относится к своему здоровью и здоровью окружающих. Носим маски, пользуемся антисептиком, все как сказано. А вы проводите дезинфекцию? Дезинфекцию, да, каждый день у нас проводится дезинфекция полов. С утра мы протираем столы, все как надо. И в этом продуктовом магазине также соблюдаются все меры защиты. Мы стараемся, чтобы все было в порядке. Антисептики есть, маски, перчатки. Стараемся, чтобы наши граждане не болели. Однако в центре города были такие магазины, которые просто закрыли перед нами дверь. Этот факт о многом говорит, но оставим его без комментариев. Конечно, за один день очень сложно посетить все магазины, места общественного питания и проследить за тем, как соблюдаются все необходимые предписания. Во избежание риска заражения коронавирусной инфекцией каждый из нас должен проявить свою меру ответственности, чтобы не пополнить список заболевших. Шазина Ханагу, Инала Гухава, Абхазское телевидение.